Всем привет! Праздники прошли, всех с прошедшими праздниками, с теми, которые еще наступят. А сегодня будем плавить вот эту кучу поршней. Вот эту кучу поршней. Поршня здесь разные, с разных тракторов. Посмотрел маркировку. Короче, есть украинское производство, есть белорусовское или белорусское, германское и американское. На одном из поршней нашел обозначение АЛ-30. Это обозначение сплава или что, я не знаю. Так как состав этих поршней я не знаю, и разбираться что-то сильно неохота, поэтому плавить я буду их все в одну кучу. То есть разделять не буду, потому что все равно я запутаюсь. И поэтому просто плавлю и выливаю. В прошлом видео я говорил, что 23 килограмма поршней. Но тут еще добавилось 4 белорусских поршня. А это каждый поршень 1600 грамм. То есть 30 килограмм поршней. Плавить я буду вот в этом вот тигле своем. Проверю его сегодня на прочность, потому что я-то плавил, но все помалу. А сегодня 30 килограмм надо будет выплавить его. Посмотрим, выдержит ли. Вот она дырка, прогорел тигель нахрен. Это гильза ДТ-75. Вот. И чтобы не шарять постоянно гильзу, тигель из печки в печку для выливания, сварил я вот такой ковшик. И буду сверху алюминий брать и разливать по формам. Попался один поршень такого же диаметра, как гильза. Донышком входит хорошо, а вот юбкой плотно-плотно. И не знаю, посмотрю, если тигель расширится до того, что он свободно будет заходить, значит так опущу. Если нет, я его распилю. А может, я его просто заколочу и первый расплавлю. Вот так вот. Потому что геморрой намечается только с ним. Все остальные проходят свободно. Остальные там 110 и меньше размер. А гильза 120. Вот, поэтому сейчас посмотрю. Если я его запрессую внутрь нормально до самого дна, пусть он первый и пойдет у нас на испытание. Все, начал прогревать тигель. Вернее, прогрел, но поршень все равно не заходит. Так что мне придется его сейчас ломать. А пока, выливать я буду вот тут, не отходя от кассы. Сразу в эти формы. И надеюсь, что пока будет плавиться там следующий поршень, я буду успевать с этих форм доставать. То есть воду, остужать алюминий и доставать с форм, чтобы много не использовать. Потому что эти формы, они, можно сказать, одноразовые. После первичного использования они покрываются ржавчиной. И когда они ржавые, уже понятно, что качества там ждать нечего совсем. Поэтому желательно использовать новые банки всегда. Только отжег и сразу заливать. Как я вот с этими сейчас тремя сделал. Вот их только отжег. Они сейчас чистые внутри. Не чистые. Выдувателем, компрессором. Ух ты, елки. А забрасывать буду сейчас вот этот вот белорусовский. Заброшу, и пусть он там теперь вот так вот. Жаль, второй не будет. Хотя для прогрева можно и второй ставить. Все, я пока разобью сейчас этот большой поршень. Все-таки решил, что плавить я буду по одному поршню. Расплавится один, а потом буду второй добавлять. Потому что вот таким способом, если два поршня ставить друг в друга, тут теплопотеря будет бешеная. Поэтому пусть лучше расплавится один. А тут я просто сейчас обложу поршнями печку, чтобы они были нагретые. И так, я думаю, будет лучше. Горячие поршня буду уже окунать в алюминий. Так, мне сегодня качество не важно, поэтому я не довожу до такой температуры, чтобы шлак рассыпался. Поэтому шлак у меня получается вот такой вот, слабенький. Весь в алюминии. Лучше я его потом переплавлю. А сейчас вот пока тигель полный, там 3 поршня сейчас. Ковш прогревается. Пусть прогреется немного ковшик. Пусть прогревается. А то замерзать начинает алюминий. Все, первый пошел. Ого, я тут буду черпать долго.
Блин, он замерзает сразу. Опа, вот так вот. Одна готова форма. Так, ну все, дальше у меня ковш уже не проваливается. Вот он сейчас как тут выглядит. И ковшик у меня дальше не проваливается до дна. То есть надо еще наплавлять. Ну и как раз, в самый раз пойдет. Все-таки алюминий надо нагревать побольше. Потому что он не выливается, а кусками вываливается. Но это первый блин был, ладно, комом пускай. Как раз сейчас остужу, выну, посмотрю, как там несколько ковшей вместе спаялись. А следующие заливки уже буду греть побольше. Ну и вот он, первый блинчик, достал я его. Только при каждом доставании форма будет становиться короче, короче и короче. Потому что не вылазит. Ну, взял он на себя, да, всю грязь с формы. Ну, я думал, тут будут сейчас слои слипшиеся. Как вот я заливал, сколько, 3 ковша, по-моему. Ничего, сплавилось. Нормально. Тем более первая переплавка все равно будет плавиться еще раз. Нормально. Плавим дальше. Поршни расплавлены. Прогреваю опять ковш, чтобы уже не было кусочков. И так получается, если 18 поршней, то есть мне надо будет сделать так 9 раз. Весь день, по-моему, у меня сегодня уйдет на эту плавку. Второй пошел. О! На третьем хватит. А я эту форму и не прогревал. Блин, не пропаривал. А тут снежок чуть-чуть моросит. Нормально. Так, что у нас? Все? Еще полковшика будет. Значит, так, тут чисто, чисто. Значит, сюда заливаем полковшика этих. Вот даже ковшик наберется. Вот ковшик отлипает, когда прогретый нормально алюминий. То есть оксидная пленка вот остается и все. А так прогретый ковш и все отходит. А теперь продолжаем быстро. Пошел, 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 пошел. Как оказалось, для многоразовых плавок поддува, который я сделал, слабоватый он. То есть первая заброска угля прогорает хорошо, успеваешь тигель наплавить. А дальше уже там уголь коксуется, шлакуется, вычистить никак. И получается, что сильно долго вторую плавку у меня получилось. И поэтому я сейчас включил он пылесос. И он как шпарит. Только успевать теперь уголь подбрасывать. Ну как раз каждую заливку, каждые 2 поршня пару совочков угля будет. Но зато быстро. Вынул заготовки. Сразу же формы прогреваю от воды. А заготовки я не стал ждать, когда он застынет. А полужидким закинул в воду. Смотри, как его ломает. При остывании. Все 3 заготовки вот такие вот. Аж втянуло внутрь, поломало его. Все, сейчас там уже подходит. Буду скоро выливать. С пылесосом дела пошли. Это просто волшебство. Я уже не успеваю даже форму освобождать. Прожигаю новые сейчас подкраски побольше. Потому что эти пока застывают, там уже пора выливать. Остается 4,5 поршня. Я уже мокро весь забегался. Здесь плавится. Тут застывает. Там остывает. Только успевай. Пылесос, когда надо вот так много поплавить, да, вещь. Правда, и угля жрет намного больше. Но ничего, зато пламя какое. Проверка будет тиглю и печи. При такой температуре, я думаю, можно будет и латунь пробовать плавить. Пока нарисовывается вот такая кучка. Осталось 2 поршня и вот эта половина большого поршня. Пилить его еще то удовольствие. Ломаться он не хочет.
Поэтому я его просто последним уже ставлю в гильзу и сверху газовой горелкой расплавлю, чтобы он просто стек в алюминий. Вот так как-то, я думаю, сделать. А потом в конце, так как я шлак не экономно снимаю, в конце я вон там вот тот шлачок поплавлю еще отдельно уже. Видите, сколько уже шлака скопилось внутри, что тигель наполовину аж вылез. Ну, с пылесосом оно тянет через шлак, через все, через золу свободно. И сейчас покажу вам, как окунать поршня в раскаленный алюминий. То есть там он сейчас раскален. И чтобы не стрельнуло, я его аккуратно, вот так наискось, потому что здесь вот это отверстие, и если ровно вот так опустить, произойдет микровзрыв. Наискось, по стеночке, вот так, кручу его и опускаю. И опускаю потихоньку, пока не начну чувствовать, что он плавает. Вот, все, он плавает у меня. Все, он на месте. А по-другому может слегка рвануть. И поэтому делаем вот так вот. Провалился и последний, без прогрева, нормально. Пошел. Положил его наверх гильзы, чуть-чуть пристукнул, и он плавно, прям как поршневой, и опустился. Так что сейчас вот это доплавляю уже. Надо еще время посмотреть сколько. Короче, доплавляю, а потом шлак плавлю. Последняя заливка, и останется только шлак переплавить. Ну, шлак я переплавлю, я его уже с тигеля и алюминий солью просто, и все. Так, могу показать, как ковш окунаю. То есть сначала вот так, потихоньку. Уже вижу, что ничего не шипит, значит воды нет. И теперь с одного краю набираю. Хопа. Все. Ковшик набратый. Кто хочет компота. Так, через руку придется лить. И вот так вот выливаю. Опа, есть. А теперь ВДшечку зальем. Так, ВДшечку. Блин, ветер дует. Не покажу я вам, как залью. Вот так. И сейчас, блин, этот. Хотя тут уже у меня все. Это уже надо будет с тигеля выливать. Значит, без вас. Так, ну и вот, в итоге шлак начал плавить отдельно, потому что хотел посмотреть, сколько со шлака выплавится. И получилось тигель пустой, без охлаждения. Дырка. Вот она. Ну ничего. Поодрезать. Главное, вовремя прогорел, когда он пустой был. А то бы так был бы полный тигель. Тут килограмма 4-5 на алюминия влазит. И все это вытекло в печку. А так, нормально. Ничуть не жалко. Еще один готовый есть. Гильзы белорусовские у меня есть. Осталось только электроды по нержавейке взять. И сделать пару штук новых. Ну вот он, тигелек, остыл. И получается, пылесос дает такую температуру, что просто плавится чугун. То есть как раз в том месте, где был самый большой жар. Дырка. Это ж не отверстие, это уже дырка. Вот, именно для этого я делал свои печи слабомощный поддув. Чтобы щадящий режим был для тигля. То есть у меня тигель вот такой вот всегда был. Тут даже еще ребра видно на чугуне. Не сплавились, не сгорели. А сегодня я жару дал. И он у меня просто потек. Чугун. У меня здесь вот эта гильза тракторная. А здесь дно, по-моему, корпус от водяной помпы, я не помню. Ну, чугунный тоже. Вот. А на другом тигле у меня дно с печной плиты. Вот. Может быть, там покрепче чугун какой-то, не знаю. Ну,
Короче, ладно, придется дальше плавить в том, пока я этот не отремонтирую. Надо будет его или обрезать. Да, побольше обрезать надо будет. Потому что здесь он все равно уже, скорее всего, еденный алюминием. Ну, буду обрезать, смотреть. Короче, его надо будет ремонтировать. А пылесос это страшная вещь, короче. Опа! И вот так он внутри сейчас выглядит. Видите, я сколько бросил всего. Получается, он пустой. Это как алюминиевый ковшик без воды поставить на газ. И пока в нем был алюминий, видать, все-таки алюминий охлаждает и более-менее работало. Как только стал пустой, сгорел. Ну и все-таки, я думаю, Фортуна меня любит. Потому что мне Фортуна позволила выплавить полностью все эти 30 килограмм поршней. И прогорел он как раз в самый неответственный такой момент, когда было все равно. То есть, если бы он, например, сейчас чуть-чуть, я успел бы выплавить этот шлак, и тут бы немного еще осталось бы, ну, целый бы он остался. И представляете, в следующий раз бы я плавил бы, полный этот тигель наплавил, а он у меня и вытек бы в печку. Так что сегодня мой день. Ну и в доказательство, что я все-таки переплавил эти поршня, а не взял какие-то старые отливки, я вам показал. Вот они, 18 колец, которые были имплантированы в каждый поршень. То есть по одному в каждый поршень. Ну, они все разного размера, потому что разной толщины, потому что разные поршня были. Вот. И одно кольцо было. Я его сейчас специально разбил, потому что думал, может, какой-то графитовое или какое. Вот это кольцо, оно вот такое широкое, без всяких проточек. Оно плавало в алюминии и не плавилось. Я его топил. Видите, алюминий налипает на него. Ну и то не налипает даже, а... Короче, что это за сплав? Может, кто знает, напишите, что это такое. Я его сейчас разбил, я думал, графит, может. Ну нет, видно на изломе вроде как металл какой-то. А он легкий. Он легче дюрали, легче алюминия. И он не расплавился. Думаю, большого смысла нет сегодня протачивать, токарку устраивать. Но мне интересно. Короче, вот эта вот, которая сейчас лежит, заготовка, я ее попробую проточить. Посмотреть все-таки, сколько там будет пор после первой переплавки. Потому что вот на ютубе мнения разделились. Кто-то говорит, что я больше никогда не буду связываться с поршнями, потому что выходит полная какашка. А кто-то говорит, я плавлю только поршня, мне нравится. И поэтому сейчас после первой переплавки посмотрим, что там получается. Ну и как-нибудь уж на следующей неделе или когда будем плавить, все равно еще буду. Посмотрим, что покажет после второй переплавки. Давайте к станку. Поехали. Момент истины. Видно вам? Ну, потом сниму, посмотрю еще на свету. Ну, пока с первой отливки, без всяких дегазаторов, без всякого соблюдения температуры. То грел, то не догревал. Нормально донышко. И заметьте, я только-только сейчас сошелся в середине. А теперь смотрите, стружка какая у нее. Как будто сталь снимает. Прям стружка крутится. Резец не налипает. Но я, правда, помалу все равно масло добавлял. Ну, но это не простой дюраль все равно. Не простой алюминий точить. Намного лучше. Там же в поршнях вроде кремния много, да? Ну, если со второй переплавки будет еще лучше, да плюс дегазатор, да шлак весь поднять,
Должна конфетка получиться. Давайте сейчас вдоль пройду, а потом посмотрим, что вышло. Понеслась. Ёп. Ни хрена себе. Частотник ошибку выдал. Будем разбираться. Что-то это, со светом. Притух свет, блядь. Только отключил камеру и сразу, блин, свет загорелся нормально. Как будто камера забирала половину. Все, поехали дальше. Так, ну все. Вот так вот оно пока получилось. Ну, тут уже раковина есть. Тут сильно надеяться было не на что. Мелкие, вернее не раковины, это поры. Это только поры. Ну сейчас сниму перед лампочкой. Рассмотрим получше. Ну вот что вышло, рассматривайте. Если со второй переплавки количество пор уменьшится, то получается неплохой алюминий. Точится прям отлично, он не налипает совсем. Стружка хрупкая. Смотрите, крошится. Отлично будет, наверное. Может быть, мое мнение. Поршня ж разные есть. Дизельные и карбюраторные двигателя. И вот может быть дизельные хорошо получаются, а карбюраторные нет. Поэтому и мнения разделились. Разные люди плавили разные поршня. Кто-то ругает, а кто-то хвалит. Короче, ладно, не знаю. Это первая плавка, и это все еще судить еще неизвестно. Второй раз переплавлю, когда уже более-менее соблюдать технологию. Тогда уже будем рассуждать о качестве. Ну а на этом все. Всем пока. Здоровья, удачи. До новых встреч.